Всем привет! С вами Данилка 777 700 или же Данил, или просто Данил. Сегодня мы будем играть с вами в Project Fight. Это мое первое видео по Project Fight. Как вы видите, я тут уже играл, но вы уже поняли, по-моему, всего. Сегодня я бы хотел накопить на дрель титаны, или если получится, то на мага титана. Если, конечно, получится. А пока мы играем за обычного вот этого вот создателя. Пока за него играем. Бам, все, убили его. Так, и сейчас просто быстренько поднакопим, прям быстренько. Прям быстренько поднакопим. Не, быстро не поднакопим. Быстро мы с вами не поднакопим. Так, все нормально. Ладно, пока что я просто поиграю. Так, все такое. Вот так вот. Вот вообще легко, на изи справляемся. Пока что мы с вами просто на изи. Вон еще один скипист. Так. Ладно. Я просто поиграю без звука, но всем приятного просмотра и геймплея. Могут попадаться иногда рекламы, но это ничего страшного. Иногда буду попадаться в сундуки, но это тоже не важно. В нашей игре Наруто. Если ты не получил 100 бесплатно. Я играю на этом аккаунте 3 дня. Я не потратил на него ни копейки. Хейоу, друзья! С вами... На изи. Пятый этап у нас уже с вами, друзья, 10-й этап. Но если хотите, вы можете перемотать, где я уже получил этого персонажа древнего титана.
Вы можете перемотать, но если хотите, можете не перематывать, а играть со мной. Ладно. Черт с ним. Погнали. Вчера я видел, как мой парень прошел этот уровень. Если решение никак не приходит в голову, покажите уравнение у... Последний бой с вами осталось, пацаны. Пацаны, последний бой у нас остался. Вот этого сейчас победим. Вот. И мы получаем Титана. Дрельмен. Дрельмен Титана получаем мы с вами. Давайте, пацаны. Let's go, бабах. А нет, смотрите-ка, еще один бой нам надо. Вот это точно последний бой, пацаны. Вот точно последний бой. Вот это уничтожаем. И все, пацаны. Давайте. На счет 3. Так, сейчас, подождите, зайду. Давайте. Раз, два, три. А мы уже его с вами получили. Понятненько. Бойцы. Да, вот он у нас. Тот самый сосед, который не дает тебе уснуть. Согласен, согласен. Тот самый сосед, который не дает тебе уснуть. Вот просто согласен на X1000. Просто. Давайте выберем его, посмотрим, как он будет играть с нами. Просто посмотрим. Давайте. Пам-пам. Ого, ничего себе. У него щит прикольненький у него. Блин, зачем мы щит используем? Ну, конечно, за один удар. Но я его потому что не прокачивал. Ну, вот такой вот у нас Дрельмен Титан. И в следующем видео мы будем копить с вами на Мага Титана. Мага Титана. Задание победи 500 битв. 104 и когда-нибудь я его куплю. 50 тысяч. 500 тысяч урона надо. Надо 500 тысяч урона. Так, давайте пока посмотрим, в каком я лидере. Так. Вот тут тоже есть у кого-то такой персонаж. Итак, 123. О, это сколько жизней. Вот такой вот я хочу получить. Он очень крутой. Так. Слушай, пацаны, а может он в промокодах будет? Просто проверить. Ну, я думаю, что он не будет в промокодах. Давайте. Мага. Да какая Маша? Мага
Си. Мага Титан. Промокод недоступен. Промокод недоступен, но... Да. Клокмен Титан, вот тоже. Короче, пацаны, вот такой вот у нас ролик получился. Мы купили с вами Дрильмена Титана. И когда-нибудь мы еще с вами кого-нибудь купим. Например, Мага Титан. Ну не купим, а накопим его. В общем, всем спасибо за просмотр. Очень приятно. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Спасибо и всем пока-пока. Хорошего дня.